Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас на своем канале. С вами Колесников Валерий Геннадьевич, врач-педиатр. Сегодня хотел поговорить с вами об одной насущной теме. В последнее время пациенты ко мне очень часто обращаются с этой проблемой. Затяжной кашель у детей. Да, действительно, в последнее время почему-то очень часто люди стали обращаться с вот такой проблемой — затяжной кашель. Больше месяца, имеется в виду здесь месяц, полтора, 2 месяца кашель. Сейчас зимнее время, но тем не менее, обычно все-таки в этот период, не склонны к аллергии. У нас все-таки сейчас действительно век аллергии, вот так называют иногда еще, да, действительно очень много детей, сейчас не о причинах, просто констатация факта. Очень много детей страдает этой проблемой, но зимнее время считается довольно-таки благоприятным периодом, когда, тем более в этом году столько снега, прекрасная, шикарная погода, но тем не менее обращений по этому поводу очень много, и я решил сделать такое небольшое видео по этому поводу. Давайте для начала разберемся, как мы обычно действуем в таких ситуациях. Пришел ко мне, допустим, пациент на прием, там началась какая-то простуда, она развивалась, неделя, как обычно, 1,5-2, вроде бы все закончилось, самочувствие нормализовалось, состояние нормализовалось, но тем не менее небольшой кашель остался. И этот кашель продолжается в той или иной степени выраженности, но тем не менее мама приходит с такими жалобами и просит помочь. Что мы делаем обычно в таких ситуациях? Во-первых, после осмотра и констатации того, обычно это бывает так, что в принципе никаких видимых причин для этой проблемы не существует, запускается механизм обследования. Банально анализы крови, мочи, для того, чтобы смотреть, в каком состоянии находится организм ребенка. Как минимум нужно пройти осмотр лор-врача для того, чтобы, если это маленький ребенок до 7 лет, как правило, эта патология все-таки довольно частая, хронические танзелиты, аденоидиды, аденоиды различной степени выраженности, исключить эти моменты. В заключение еще, допустим, если этого было недостаточно, как дополнительный вариант еще осмотр гастроэнтеролога, потому что причиной длительного кашля может быть еще и, как вариант, рефлюкс, например, да, заброс содержимого желудка обратно в ротовую полость, и такие моменты, они могут провоцировать кашель. Поэтому, и на конечном этапе уже, да, если есть анамнез отягощенный, допустим, ребенок с явлениями полиноза, какие-то проявления аллергических состояний, естественно, консультация аллерголога. Но если выясняется, что, допустим, на этом этапе мы все это прошли, ничего, никаких отягощающих факторов нет, на данном этапе все относительно спокойно. И тут мне пришла, в общем-то, в голову явная такая причина возможных этих ситуаций. Это касается больше, наверное, все-таки жителей мегаполиса, потому что то, что творится последние 1,5-2 года у нас в городах, это подобно какому-то сумасшествию, то, что творится, то, что делается вообще в городах. Посмотрите, что у нас на дорогах. Посмотрите, чем у нас обрабатываются дороги. Жители мегаполисов прекрасно об этом знают. Непонятная какая-то соль, которая неизвестно из чего сделана, неизвестно, как она влияет на организм человека. Тем не менее, она используется. Все посыпания дорожек песочком и прочее, это все в глубоком прошлом. Эта соль разъедает все, начиная от нашей обуви, заканчивая дорожного покрытия. Но тем не менее, кто-то решил, что это идеальный вариант для того, чтобы мы прекрасно себя чувствовали. Про воздух, я думаю, говорить не обязательно, хотя это все тоже очень индивидуально, потому что есть такие города, где люди прекрасно знают, чем дышат их дети. Это довольно-таки такая серьезная проблема. Поэтому
вот эти моменты, понимаете, сейчас я начинаю просто явно это видеть, к чему это приводит. Обработка вот этой соли наших поверхностей, воздух, ну плюс там я не буду про где-то, наверное, наблюдали, да, опрыскивание там неизвестно чем там, либо это противоледовая, либо это антиобработка какая-то там противохимическая, паразитарная, противовирусная, там неизвестно, что это делается. Вот, в ночное время обычно это делается в городах, проходит машина, обрабатывает территорию, в подъездах везде, значит, обработка усиленным раствором. Ну, в общем, кругом идет усиленная работа антисептиков. Даже, знаете, такая неофициальная информация, тут недавно мне попалась. В некоторых учреждениях идет обработка по следующему принципу. Руководитель настоятельно рекомендует добавлять антисептики, дезинфицирующие средства в дозах, гораздо превышающие положенную. Ну, вместо одной таблетки положить 10. На всякий случай пусть будет лучше так. Понимаете, да, о чем? В общем, смысл то, что вот в нашем окружении находится такое громадное количество сейчас непонятных веществ, которые на детей, как правило, влияют гораздо серьезнее. Почему? Ну, это вот чисто физиология даже, понимаете, ребенок, если даже все убрать, оставить просто городской смог. Почему дети гораздо больше получают вреда от него? Потому что взрослый на уровне в смысле метра 72 метра от земли находится, а ребенок где-то, ну сколько там, 91 метр, вот, ну я про маленького ребенка, который идет вместе с вами, он, в общем-то, всю эту гарь, всю эту пыль и все остальное прорабатывает через свои легкие. Банальная ситуация, но тем не менее это так. Вот, поэтому, дорогие друзья, ну, к этому можно добавить еще несколько факторов, которые, в общем-то, тоже могут влиять на эти процессы. Ну, давайте про 5G не будем, да, там про Wi-Fi и так далее, но, тем не менее, общая атмосфера, неудовлетворенные, замученные, задерганные родители способствуют удлинению процессов выздоровления ребенка. Они могут растягиваться на очень большой срок. Это совсем другая тема, но тем не менее ее тоже можно включить в этот перечень. Вот такие вот дела. Так что, если вы столкнулись с этой проблемой, ну, первую часть я рассказал, как мы в этих ситуациях действуем, но не забывайте, пожалуйста, и про вторую. Поэтому для того, чтобы оздоравливать себя, надо как можно чаще, ну, во всяком случае, в выходные посещать парки или выезжать на природу. По русским обычаям не забывать о том, что раз в неделю надо помыться в баньке, пропотеть, выпустить через свои легкие, через свою кожу все ненужные вещества, которые за неделю накопились, и тогда, в общем-то, вы сможете как-то решать эти вопросы. Спасибо всем за внимание, надеюсь, это видео было для вас полезно. Подписывайтесь на мой канал. До новых встреч!